Здравствуйте, да что вы, я всегда, когда прихожу в Лада Эстет на любой эфир, я говорю, что здесь подбирают врачей не только по профессионализму, но и по внешнему виду. Все как на подбор. Ну вот, всех можно на конкурс красоты. Во всем талантливы. Точно. Сегодня мы будем говорить про храп, заведующий лор-отделением клиники Лада Эстет с Еленой Раилевной. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы знаете, когда я сегодня написала, что тема эфира храп, думаю, ну это точно не про мою семью, у меня муж не храпит, он отвечает на мои сторис. Вообще-то тема тебе очень актуальна. Я еще его после этого не видела, но я офигела знатно. Я ему пишу, в смысле, хочешь сказать, что я храплю? Он мне отвечает, отвечай. Не отвечает. Ну, ладно, пока мы не виделись, видимо, думает бессмертный. Давайте поговорим про храп. Вот храп, его причины. Ну, кроме заложенности носа. Когда, наверное, нос заложен, человек болеет, то он похрапывать может. Это я просто болела, когда похрапывала. Ну да, даже, знаете, даже собачки некоторые храпят. У меня французский бульдог был такой, знаете, храпел на весь дом, как ужас, господи. Ну ладно, в общем, короче, давайте о серьезном, да? Вот, храп, что это такое? Это дребезжащий низкочастотный звук, который вот Противный. Получается, ну кому-то противно, а кому-то нравится. Не знаю, есть женщины, которые говорят, что им очень нравится, что мужчина храпит, потому что они думают, что он богатырь. Я думала, потому что я думаю, что он богатый. И раньше считалось, что храп это символ, признак богатырского здоровья. Тестостерон, значит. Да, когда не знали много о храпе. А что там такое? Значит, там структуры носа, глотки мешают проходить воздуху, да, или какие-то структуры глотки расслаблены. Мы же расслабляемся, мышцы расслабляются. И они начинают там сужать горло, и вот получается такой храп. А если что-то выросло, например, ну там у кого-то полипы, или в горле длинный язычок, вот это тоже может болтаться, и поэтому храп. Дети храпят маленькие, у них бывает аденой. Слышали ли такое слово аденой? Мы наблюдаем все у вас, да? Все уже, по-моему, стали профессорами в этом деле. В общем, вот это такой звук, да? Почему он возникает? Что-то сужено, что-то выросло, что-то расслаблено. Вот болтается, сужает горло и возникает такой звук. Звуковой феномен храп. Бывает наследственный? Ну, бывает, конечно. Почему нет? Да, бывает. А вот человек бывает очень сильно храпит, а бывает чуть посапывает. От чего это зависит? Это от многих факторов зависит. Ну, например, замечено, что чаще храпят полные люди. Если человек начинает худеть, иногда мы говорим, вам надо похудеть. Но когда определенную диагностику проведем, вам надо похудеть. Человек худеет и храпа не бывает. Почему? Ну, потому что, представляете, вот просто даже банально, полный человек, толстая, короткая шея. Вот эти жировые отложения, они же ведь и внутри. Горло сужается, вот тебе, пожалуйста, а там еще есть структуры глотки, есть миндалины, язычок мягкого неба, и все это болтается узко, и поэтому такой храп, конечно. Да. А может человек задохнуться ночью из-за храпа? Да, может. Прям вообще? Вот это как раз вы подошли к теме опасного храпа. То есть бывает храп опасный для жизни и безопасный. Храп просто как звуковой феномен, и храп опасный для жизни, при котором бывают остановки дыхания. Вот это да. Апноэ, так называемый, по-научному апноэ. Есть храп опасный для жизни окружающих. Однажды я с таким ехала в купе. Причем когда я ночью ему говорю, да хватит, ну я не могу, я говорю, хватит, я уже ему, пожалуйста. И я утром говорю, да вы вообще спать не дайте, а жена ему говорит, купите успокоительное. И вот так вот, и все, у нас все нормально. Ой, мы сколько, знаете, случаев слышим, сколько историй. Ну, вот эта фраза, я всегда ее повторяю, что люди из любящих супругов становятся заклятыми врагами. Которые ему не говорят. Да, все понимаете, нормально, сколько нам рассказывают. Вот я рассказывала историю, как пришла супружеская пара, и она говорит, мы 13 лет женаты, 7 из них мы уже не спим в одной спальне, потому что я просто не могу. Жена говорит. Жены в основном приводят мужчин.
А они не спят, потому что он храпит. Первое приводят, потому что они не спят, потому что он храпит. Второе, потому что они боятся его потерять. Когда послушают передачи, когда почитают в интернете об этом, что есть опасный храп, что есть остановки дыхания во сне, что это опасно для жизни, и они приходят. Да, А как его различить, опасный он или безопасный? Это только специальная диагностика. И что вы там определяете? У нас есть такая диагностика, у нас есть врач-сомнолог сертифицированный, то есть специалист по сну, по храпу. К этому специалисту надо записаться на прием. Да? Он, наверное, много спит. В день. Он много проводит с людьми, с этими, которые спят на приеме. И это, конечно, нужно иметь такт, терпение большое такому доктору, потому что это же все надо выслушать. Час занимает только беседа с доктором. Надо выслушать. Да, нужно выслушать все это хорошо, расспросить человека, да, есть такое слово анамнез, понять, чем он страдает, чем он болеет. А потом диагностика – это классический лор-осмотр. Ну, в нашей клинике он проводится только эндоскопически с помощью эндоскопа. И это респираторный мониторинг, то есть диагностика во сне. К нам приходит человек, у нас в стационаре ночует, мы к нему как к космонавту подцепляем датчики, и на утро датчики снимаем, и врач может сказать, опасный храп или не опасный. То есть это у вас надо переночевать? Да. Интересно. Правда, то есть человек храпит, может задохнуться и... Да, к сожалению, это факт. А что такое апноэ, еще давайте расскажем. Это остановки дыхания во сне. Их может быть очень много. Мы считаем, вот этот аппарат, эта диагностика считает, сколько остановок дыхания в течение 1 часа. И от этого зависит степень тяжести. Вот иногда люди так часто не дышат во сне, что получается, если они спят там часов 6, сколько, 7, да, не спят они, а в это время они не отдыхают, когда остановки дыхания, внимание, да, то получается иногда суммарно до 3 часов они не спят вообще. И многих пациентов мы спрашиваем, скажите, пожалуйста, как вы себя утром чувствуете? Вы чувствуете себя бодро? Вы выспались, все, жизнь удалась? Нет, я чувствую себя разбитым, как будто я работала или работала. О чем это говорит? Насыщения кислородом нет, остановки дыхания – это резкое падение кислорода в крови. Не поступает в это время кислород, человек не дышит. Вот это да. А вы рекомендуете всем, кто храпит, прийти на исследование? Ну, конечно, мы с этого начинаем. Это правильно, это такие правила, стандарты, это правильное отношение. Вот когда раньше только появилась лазерная хирургия, лазер появился, мода была прям такая на лазер, всем подряд, кто храпел, удаляли язычок. Какой? Вот мягкого неба язычок. Хотела говорить, Илюша, я не храплю, все, пожалуйста. Всем подряд удаляли язычок За без что? этой диагностики. Ну, чтобы избавить от храпа. И что это? Хорошо, храп исчезает иногда как звуковой феномен, а остановки-то дыхания остаются. Так хоть жена услышала, что он не дышит, она его разбудила, он дальше повернулся и дышит дальше. Ну или не разбудила, у всех разные отношения. Добрая, такая добрая женщина. Вот. А тут, представляете, храпа нет, как будто радио выключили, а остановки дыхания остались. Вот в этом опасность, поэтому нет, мы так не работаем. Не работаем. Вот провели диагностику и сказали, вам надо похудеть. А вам надо похудеть, бросить курить и пить. Потому что это тоже способствует усугублению. А у вас не опасный храп, молодой человек. Вам надо перегородку носа исправить. Иногда, может быть, убрать язычок, и все будет в порядке. И такие случаи есть. Вот это, кстати, паре, про которую я вам рассказывала, именно так и произошло. Они услышали или нашу статью прочитали, или нашу передачу, после этого пришли, все прошли они весь этот мониторинг, проверились, и у него был не опасный храп. Мы ему поправили носик, и они, надеюсь, что живут в одной спальне. Ну да, интересно. А женский храп от мужского отличается? Нет. Нет?
Но чаще же храпят мужчины. Или просто мужчины Ну, чаще чаще, курят? потому что мужчины чаще и больше курят, а тогда развивается хроническое воспаление слизистой оболочки, да, всех верхних дыхательных путей. Мужчины чаще пьют, и тогда, когда после принятия спиртного больше расслабляется Да, мускулатура. кстати, пьяненькие, они чаще храпят. А я вам что? Понятно. И поэтому, Ну и поесть они любят, они больше, у нас все равно грузных мужчин больше. Кабинет, машина, машина, кабинет, пиво, все. Вот портрет такой мужчины, сейчас кто-нибудь зайдет и с другой стороны скажет, что у вас там происходит. Ну нет. И они, конечно, задумываются, но, слава богу, стало модно быть здоровыми, и сейчас люди легко это воспринимают, когда мы говорим, вам надо с диетологом, с эндокринологом, вам надо худеть. Ну, берутся за себя. Но многим, конечно, не хочется, честно вам скажу. Ну, конечно. Представляете, пить бросил, курить бросил, не ешь. И чего? Да. В чем радость тогда у них? Не храпеть. Бадминтон. Есть женщины, часто говорят, что когда забеременела, начала храпеть. С чем это связано? Тоже, что они больше? Конечно, но вес больше становится, высокое состояние диафрагмы получается, да. А как лечится храп? Как лечится храп? Ну вот я вам сказала, Ну, это во-первых, да, правильный да. диагноз, да, первое лечение, легкая степень тяжести, то есть не опасный храп. Это какие-то корректирующие операции, перегородка носа, удаление полипов, подрезание язычка мягкого неба. Ну, я вам такие вещи говорю, может быть, кому-то, ой, да я на операцию-то не пойду, как противно, да как страшно. Ну, конечно, потерпеть, может быть, какое-то время надо. Мы делаем операции под наркозом, человек спит, да. Дальше, значит, неделю надо побыть на больничном листе, а потом же все нормально. Но это легкая степень. И если средняя и тяжелая, то есть много апноэ, остановок дыхания, тогда выход СИПАП-аппарат. Что это? Это такой аппарат, который человек одевает, как масочка, спать в таком аппаратике. Туда подается воздух, который равномерно раздувает дыхательные пути. И кислород постоянно поступает в дыхательные пути, и человек ночью высыпается. Мы после такой диагностики устраиваем такую СИПАП-терапию человеку, пробную. Хотите попробовать? Вот у вас такой тяжелый храп, и вам СИПАП-терапия положена, рекомендована. Вы можете попробовать. Давайте. Он просыпается утром и говорит, я вообще другой. Ему, то есть, теперь надо всю жизнь в этом спать? Да, да. Ну, смотрите, я вот расскажу вам историю. Пришла женщина недавно ко мне, самодостаточная, интересная такая женщина, красиво одетая, хорошо выглядит, 50 плюс. Села вот у меня в кабинете и говорит. Это возраст или размер? Что размер? Одежда, не знаю, быть 50 плюс. Возраст. Возраст, Да. взрослый. И она говорит, очень с мрачным лицом, спасите меня, пожалуйста. Я говорю, что случилось, что вас беспокоит? От меня уходит муж. Вот она, представляете, у нас есть дети, внуки. Она говорит, он подает на развод. Я думаю, шутит, что ли, так спокойно сижу, давайте как нос, как горло, там это. Она говорит, я храплю. И он из-за этого уходит? Ну, я вам рассказываю, она с мрачным голосом драматично говорит. Так, от меня уходит муж, а он продает на развод. Да, я страшно храплю. Стали разбираться. Ну, там еще по носу у нее причины. Я ей рассказала про храп, что мы делаем так, у нас диагностика. И потом дальше мы с вами решаем. Окей? Когда мы рассказываем про диагностику, про этот опасный храп мы тоже говорим. И я ее встречаю в другой день, когда она выходит от сомнолога после диагностики. Она вообще другим уже человеком, видимо, стала и говорит мне, я говорю, как у вас дела? Она такая, да вы что, кошмар, как дела у меня? Мне СИПАП-аппарат нужен. То есть она поняла, что она, в принципе, вопрос жизни и смерти у нее. У нее очень много остановок дыхания во сне оказалось. Тяжелая степень апноэ. Этого никак никакой операции не изменить? Никакой операции не изменить, это СИПАП-аппарат изменяет.
А что к этому привело у нее, например? Что может привести? Ну вот к такому храпу, что это уже жизнеопасно. Ожирение может привести, сердечно-сосудистые заболевания могут привести, курение может привести, алкоголь может привести. Ну, с мужем они не развелись? Диабет. Надеюсь, что нет. Но я не буду ей звонить и спрашивать, как у нас. Мне интересно. Я этот вопрос задала, потому что у нас был тот вопрос. Ай, вот капа против храпа, за или против? Кстати, если у вас вопросы возникают во время эфира, вы, пожалуйста, спрашивайте, потому что у нас осталось не так много времени. Вот, Капа против храпа. Какие есть приспособления по храпу, да? Вот хороший вопрос, спасибо большое. Подушка специальная, ортопедические подушки, которые максимально расслабляют шейную зону. Подбирать надо. Прямо есть ортопедические подушки. Капы есть, совершенно верно. Я капу только знаю. Такое приспособление в рот вставляется, и там расслабляются мышцы рта и глотки, и храп меньше. Следующий момент. Кто храпит на спине? На спине храпит, а на боку нет. Одеваете мужскую майку, такую алкоголичка называется, модная. Сейчас они женские. Ну вот, знаете. Ну, есть. Сзади к этой майке пришиваете кармашек. В кармашек вкладываете теннисный шарик большой. Никогда не ляжет человек на спину. Вот это да. Это уже... Не храпит, звука нет, все в порядке. Но еще раз говорю, надо знать, какой храп, чтобы он был без апноэ. Без апноэ. Брызгалки есть разные, хорошие, америкосовские, не помню, как называются, с травами разными. Они вроде как стимулируют, немножечко подтягивают слизистую глотки, и она тонизируется, и храпит человек меньше. В общем, капы могут работать, да? Капы могут работать, да, подобрать правильно. Так, у нас здесь вопросов. Вот, на этот мы уже отвечали, почему взрослые пьяные мужчины сильно храпят, потому что алкоголь мышцы расслабляют, да. Ой, так. Сейчас вот вопрос. Это, кстати, не я задала вопрос. Сейчас. Муж говорит, отстань. Муж говорит, отстань, когда я храплю. Я думала, она храпит. Муж ей говорит, отстань. Когда я храплю, это значит, мне хорошо. Мне забить на это или усыпить его и вылечить? Ну, все дело в том, как вы его любите. Надо понять, есть у него остановки дыхания или нет. Усыпить и вылечить, это как в этот, как там, где от алкоголизма по 12-ступенчатой системе лечат, это такое же. Вот. Здравствуйте, меня зовут Миша, и я храплю. Но без согласия человека вряд ли можно, наверное, вылечить его храп. Конечно. Но это хорошо, отстань, когда я храплю, мне хорошо. Ну, правда, может, человеку хорошо только в эти моменты, а вы его хотите вылечить от этого, ему хорошо. Можно ли узнать на обследовании, храпишь ли ты на самом деле или нет? Ну, конечно, можно. Да. А я, кстати, сейчас подумала, а может быть так? Ну, вот человек кто храпит, кто не храпит. Пришел он к вам здесь ночевать с вашими этими всеми космическими аппаратами, и в эту ночь не храпит. Все зря. Ну, как правило, такое бывает редко, потому что ночь все-таки длинная, и выявить можно это. Дело в том, что мы же выявляем не храп, а мы выявляем апноэ на этой диагностике, поэтому вне зависимости от звука апноэ могут выявиться. То есть не важно, даже если ты не храпишь, то но если уж ты не храпишь, интересно, откуда такой вопрос. Также можно манипулировать человеком, говорить ему, ты всю ночь храпел, ты мне спать не давала, он на самом деле, наверное, не храпит, да? Он пришел, а ему говорят, ты не храпишь. И справка. Я не храплю, да, пожалуйста. Скажите мне, личный у меня вопрос. Как вы решили стать врачом? Мне стало очень интересно. Как я решила стать врачом? У меня вот кумир был. Какой? Известный очень профессор, здесь у нас завкафедры был, Виталий Григорьевич Черных. Он лечил меня, удалял меня аденоиды, он мне очень нравился, и я сразу поняла, вот я хочу как он. Тебе сколько он был? 12. И вы решили? А он знает эту историю? Ну, его уже, к сожалению, нет, царствия небесного. Знает, конечно. Ну, то есть он знал, что вы благодаря ему... Я уже училась на 1-2 курсе института, когда его не стало. Да. И так вы решили, что именно Да.
Классно. Спасибо вам большое. Есть ли что еще сказать о храпе, что мы не сказали? Вот время у нас к концу Ну так проходит. вроде бы все хорошо мы сказали. Единственное, Не, что- мы сказали прекрасно, это бесспорно. Да. Может, что забыли? У нас с кислородом все хорошо. Ну да. Ничего не забыли. А вы в поезде, когда едете и вокруг, ну, в плацкарте все храпят, вы можете определить по звуку, кому... Слушайте, я в поезде уже 100 лет не езжу. Ну, раньше. Или так, этому, да. Конечно, мы все сходу определяем. Я более того человека увидеть могу на приеме, вот он заходит еще к стулу идет, я думаю, точно храпит. Ну, я потом, как бы, между прочим, для себя спрашиваю. Вы ведь, наверное, О, скажите по мне. Вы ведь, наверное, храпите. Ну, по вам очень трудно сказать. Иногда явно ведь бывает. Явно сразу видно. Как подруга у меня говорила все. Мы сразу знали, что ты будешь лор-врачом. Почему? Ты пришла к нам на первом курсе и сказала, у вашего кота отит и головные боли. Класс, спасибо вам большое. Глаза у вас потрясающие, можно в них утонуть. Очень Спасибо. красивые, спасибо. Друзья, если кто-то храпит, не вы, конечно же, а ваши, вот, кто спит рядом с вами, приходите, приводите Владу эстет, все исследуем, если надо, вылечим. Все правильно? Конечно. В любом случае поможем. Обязательно. Так, все. Так, так.